Приближается Новый год, одним из символов которого является камин. Счастливыми обладателями настоящих каминов являются единицы. Но что мешает сделать декоративный камин своими руками? К тому же, это можно сделать просто. Если у вас достаточно навыков работы с гипсокартоном и шпаклевкой, вы можете использовать эти материалы для создания своего камина. Такой элемент интерьера будет смотреться как настоящий с той лишь разницей, что огонь в нем разводить не стоит. Но можно сделать и более бюджетный вариант декорации. Камин из картонных коробок и пенопласта. Подберите большую коробку, например, от холодильника или другой крупногабаритной техники. Разрежьте коробку пополам вдоль. Отрежьте от этих половинок низ, чтобы они получились такой высоты, какой вы планируете камин. Из двух плоских коробок сделайте основу и верх камина, положив внутрь тонкий пенопласт. Поставьте детали вместе и оцените габариты. Если все устраивает, усильте низ камина, поставив туда несколько дополнительных коробок, которые создадут эффект монолитного основания. Проклейте все стыки коробок несколькими слоями скотча. Если хочется проявить фантазию, то можно сделать камину арку. Вырежьте фасадную часть арки и закрепите ее между колонн. Отрежьте картонную полосу нужной длины, изогните ее и приклейте внутрь камина к стенкам. Затем произведите декорирование получившейся основы. Для этого можно использовать фактурные обои с эффектом кирпичной кладки, такого цвета, как вам необходимо. Более трудоемкий процесс – создание кладки из пенопласта. Нарежьте материал небольшими прямоугольниками, срежьте углы под 45 градусов и приклейте к стенам. Внутреннюю часть камина можно отделать черной самоклеящейся пленкой, что придаст эффект закопченности. Верх можно покрыть любой самоклейкой, цвет которой вам нравится, например, под мрамор. Чтобы добавить камину жизни, сделайте в основании посередине отверстие, в которое можно вставить патрон и специальную лампу теплого света с эффектом мерцания. Лампу задекорируйте небольшими веточками. Все, новогодний камин готов. Можете поставить на него дополнительные декорации и наслаждаться. А если у вас нет времени на рукоделие, прекрасный декоративный камин можно заказать с доставкой по всей России на сайте alna.ru. Успейте купить до праздников, чтобы длинными зимними каникулами наслаждаться мерцанием уютного камина, который прекрасно дополнит любой интерьер. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки и ждите новых видео.